Крым – это Украина. Слава Украине! Олег селям, мирова! Друзья, мы хотим вам сказать: Крым нельзя забыть, и мы его не забудем. Татар, крымские татары не отдадут Крым России никогда. Мы всегда будем с Украиной. И мы надеемся, и мы надеемся на украинский народ. Я хочу сказать, еще мы николы никогда не согласимся с аннексией Крыма. И мы будем бороться, мы крымские татары, патриоты Украины, наши настоящие патриоты украинцы и те же даже крымчане, которые за Украину. И очень главное, наши крымские татары, потому что у нас генетически заложено, что крымские татары всегда исторически были с Украиной. И мы всегда будем поддерживать Украину, и мы будем бороться до полного освобождения Крыма. И Крым, я... Очень важно, у нас есть такой гимн татарского народа, его написал Намат Чирбиджихан, что... Не будь я ханом, не смог бы утереть слезы своего, своего народа. И тоже важно, чтобы наш президент Петро Порошенко, наши депутаты относились к гражданам Украины, слышали нас украинцев, крымчан, что и утирали нам слезы. Очень важно, чтобы они думали о народе, потому что мы крымчане, крымские татары стояли здесь на Майдане. То есть вот как бы сейчас год прошел. И очень важно, чтобы мы все-таки победили, мы освободили Крым, мы стали процветающей, гармоничной страной. Это очень, важ... очень важно. Спасибо. <голос>